Всем добрый вечер. Сижу на общем балконе, пью квас с сырком. У меня сегодня счастье. Я, весь день мучился. Искал, зажигалку свою любимую. Даже пришлось вот такого говно купить. Вот покажу, Вот. Ой. Ой, извините. Вот такое говно пришлось даже купить. Ну, чтобы это самое, как говорится, заправить ее бензином Zippo. О, горит. Расстроился я капитально, конечно. Потому что натуральную Zippo потерял. Вернее, жена провела уборку. Так провела, что, лучше бы не проводила. Сейчас я покажу. О. Ой, извините. О, натуральная, вот она. Вот она, чехол Zippo. О. Сейчас я достану. Ой, одной рукой неудобно. Коленками. Ой. Вон натуральная вся. Моя любимая. Ну, когда-то курил, но часто не курю, я уже лет 5. Ну, понимаете, как говорится, ну, вещь, она, как говорится, имеет память. Я ей свечки зажигаю, там петарды поджигаю. И на тебе, лежал на видном месте, провели уборку. Вот такая хорошая. Мне нравится именно вот без всяких этих. Есть зипы разные, с всякими этими татуировками, нарисовками. А тут натурально вот эта тут медная накладка. Вот все. Ой. Так что у меня сегодня счастье небольшое. О, я двор покажу вам с этой стороны. Я сейчас на этой самой, на северной стороне. Вот. Жена сама нашла. Говорит, случайно. Ну, боюсь, что не совсем случайно. Ну, неважно. Зато он, смотрите, какой закат. Красотища. Ух. У меня аж с души слегло. А то я сегодня ничем заниматься даже не мог, работать не мог. Ужас какой-то. Была бы у меня сигарета, я бы сейчас даже прикурил бы. Ну, давайте вот немного в таком виде вот это засратом. Всем, как говорится, здрасте. Ой. Вот. Вот это моя северная сторона. Разволновался даже. Ну ладно, всем привет, ставьте лайки. Пока.